всех, друзья, мира вам и вашему миру. Сегодня предлагаю вам общий расклад Таро на отношения. Что на сердце, какие чувства, мысли, планы и действия в ближайшем будущем возможно будет предпринимать загаданный человек, загаданный мужчина, женщина по отношению к вам. Также попытаемся разобраться в вашей ситуации, заглянуть или взглянуть на ситуацию с разных точек зрения. И поскольку это общий расклад Таро на отношения и любовь, настраивайтесь на свои чувства, на свою интуицию, чтобы получить инсайты, подсказки высших сил, подсказки своего сердца, а также ума и чувств и сердца вашего партнера. Давайте посмотрим, что происходит у вас прямо сейчас в ваших отношениях. Ну, смотрите, есть такой красивый котик, котейка, да? Мужчина, естественно. Он такой как вам объяснить? Он темный, да? Мужчина темный кот, или темная лошадка, или черный кот, может быть даже мужчина черный, да, такой, со шляпой. Но есть женщина, которая хочет получить власть над мужчиной. Эта женщина, скорее всего, Овен, может быть и Львом, но может быть еще и Стрельцом. Как минимум, если знак зодиака у вас не совпадает, то женщина стремится к власти над мужчиной в вашей ситуации. Ну, как минимум, тайно-то она точно хочет этой власти. Ну, может быть, даже и прям предъявляет какую-то претензию на этого мужчину в открытую. Значит, смотрите. В вашей жизни происходит или какая-то кража, или происходит воровство, или вас обманывают. И прям, знаете, у меня такое ощущение, что вот это то, что происходит на ваших глазах. Точнее, вот это то, что происходит, оно на ваших глазах, а вы еще и умудряетесь этого не замечать. Вот. Может быть, вы даже знаете, что ли, об этом. Что вас обманывают или обкрадывают, или вам с вами как-то ведут не очень корректно. Здесь происходит какое-то действие, которое, как минимум, оно нечестное или... Эй, открой глаза, да. Вас обокрали, да. Из вашего курятника воруют курочек. Ну, как-то так. Ну, как минимум, какой-то лис, хитрый лис, что-то хочет у вас украсть. Прямо сейчас, да. Вот происходит это. А вы все равно за свое. А вы все равно, знаете, как надеетесь, что вас любят, да? Вас хотят что-то украсть или уже украли, а вы надеетесь, что вас любят. Ну, вот так вот, да, паж кубков. Ну, и при этом, может быть, играют вашими чувствами. Вот, потому что паж кубков — это игра, чувства. Семерка мечей — это неправда, воровство, кража. Ну, как минимум, кража вашего времени, да? Ой, верховная жрица. Ну, как же без нее, да? Вот все-таки, знаете, вот как есть две женщины, да? Одна пытается получить управление, а вторая закрывает дорогу. Если это одна и та же женщина, то как минимум женщина может перекрывать чувства мужчине, да? Женщина может воровать мужчину, украсть, уводить мужчину в отношениях. Но, может быть, две соперницы. Одна там огненная, другая тоже, кстати, огненная жрица может быть огненной женщиной. Ну, это так, водная, да. Одна огненная, другая водная. Как минимум, жрица могла украсть у дамы Треф мужчину. Каким образом? Украв его чувства себе. Вот так. Украла чувство себе такое тоже. Здесь, в этом раскладе. Ну, давайте посмотрим. Вот такое ощущение, что мужчина поменял чувства к одной даме по возможному тайному скрытому влиянию другой дамы.
Ну, просто поменял вот по этой карте. Или закрыл, или остыл. Но все равно здесь у дамы вот этой вот, все равно королевы треф, все равно есть надежда на то, что все поменяется. Как будто бы, знаете, вот... Ну вот есть центральная карта здесь наивность. Именно наивность. Паш кубков — это наивность, легкость какая-то, игра. И знаете, все равно вот... Ну, поменял мужчина чувства. Ну, забрали его, он ушел. Или перекрыли ему чувства, как краником по жрице, да. Ну, а другая женщина все равно верит в то, что он вернется. Все, вот, другого вот тут нету. Тут пажи. Такая ситуация, она шаткая, ломкая, нестабильная, да. Произошло это внезапно, как снег на голову. Две женщины, наивность, желание идти, ну, повторить все вновь, да. А, еще, кстати, здесь может быть королева трефовая или королева жезлов, дама огня, пробежалась по граблям. Вот это тоже может быть. Знаете, как дух говорит о том, что вам в суд. Вам в суд. Тут прямо юстиция, правосудие. Ну, вы осуждаете, может быть, себя вините, может, осуждаете этого мужчину, может, осуждаете эту женщину. Да? То есть есть какой-то спор, конфликт, и, знаете, дух говорит о том, что нужно немножко успокоиться, как минимум, прийти в себя. Ну, может быть, вы пытаетесь успокоиться и взять паузу пока, знаете, как разобраться в ситуации, что-то понять. Ну, правосудие — это, знаете, обсуждение, спор, все равно как бы попытка понять, примириться, что ли, где-то, согласиться с чем-то. Может быть, вы никак не можете согласиться с тем, что вы наступили на старые грабли, или у вас опять снова забирают счастье, да? Или снова дорога к счастью перекрыта, да, жрица появилась, все. И вы вот начинаете винить себя, например, для начала. Ну, такое тоже бывает. Ну, или винить какую-то там колдушку. Давайте смотреть дальше. Хорошо. Первый вопрос, который я хочу как бы посмотреть, ну так, по ситуации еще дополнительно разобраться. Вот это королева жезлов, которая стремится к контролю. Первый вопрос, он стоит этого контроля? Потому что контроль — это внимание, энергия. Стоит ли игра свеч? Ну, вот так. Стоит ли этот маленький черный котик? Ну, выглядит этот кот достаточно так ничего. Минимум одет, да? Неплохо, да? Гламурно одет. Ну, если он только горячий такой любовник, да, он какой у него рог, бивень. Напишите, сколько сантиметров у него бивень. Тут размер имеет значение. Но как любовник вот игра стоит свеч, если он вас вот прям как женщину удовлетворяет. Ну, а мужчины, смотрите, стоит ли игра свеч, если она горяча, как любовница. Тут вот прям первый рыцарь жезлов — это любовник, любовница. Кстати, отношения могут быть на расстоянии, но тогда какой он может быть горячий любовник, если вы не встречаетесь? Ну, если. Хорошо. Был ли он честен с вами? Вот семерка мечей, да, вот это вот изначально, да, вот врал ли он вам изначально? Ну, я вам так скажу, правду постоянно не говорил, колесо фортуны, давайте так скажем, использовал информацию в своих целях, да. Когда ему было выгодно быть честным, он честный. Ну и она тоже. Тут у нас симметричный расклад. А когда невыгодно, он молчал. То есть, давайте так скажем, манипулировал информацией. То есть, был ли честен? Ни да, ни нет. И да, и нет, и нет, и да. Вот так вот, да. Колесо фортуны. Это оно то плюс, то минус. Такое бывает часто. Ну, если вот вы считаете, что он вам априори лгал, да нет, конечно, нет. Не может человек априори, ну, а изначально, да, или постоянно, точнее, я имею в виду. Ну, мог изначально врать, потом быть честным.
Окей. Но задумайтесь, у вас колесо фортуны на лжи. Это о чем? Что судьба ведет вас иногда и по граблям, поэтому тут... Зачем вам эти грабли, да? У меня такое ощущение, что женщина за желанием управлять мужчиной забывает управлять своей судьбой. Вот, слышите? Инсайт вам, подсказка. Смотрите, в чем наивность? Наивность в том, ваша наивность в чем? В том, что вы боитесь. И наивность в том, что вы боитесь допускать ошибки. Но в чем сама суть наивности? В том, что вы не можете не допускать ошибок. Поэтому вот дух говорит тут, наверное, скорее всего, не обвиняй себя, не осуждай ни себя, ни никого. Здесь вот как минимум наивность, она наоборот здесь вам помогает. Помогает допускать ошибки. Но, с другой стороны, то, что вы не делаете выводов из ошибок, не дает вам развиваться именно и проходить новые ситуации с минимальными потерями для себя. Есть ли надежда у вас? Есть ли надежда у вас? Да, вот здесь. Надежда, она здесь есть. Надя, ты тут? Напишите в комментариях. Давайте посмотрим. Вот у вас жрица верховная. Вот мы посмотрим. Это магия. Это родовая программа. Что это такое? Или это кармический узел у женщины попадать в эту ситуацию? Потому что вот это узел как минимум. Вот это узловая карта. Тут рядом колесо фортуны тоже может быть кармический узел. Может родовая программа быть по матери, по отцу. Не, это просто мужчину забирают постоянно, да? Тройка жезлов. Такое ощущение, что, знаете, как... тут тройка жезлов — это магия вообще больше, как бы, то есть, как бы тут ни о каких родовых программах или кармических узлах тут речь не идет. Тут просто, знаете, как вот жрица, она закрывает перспективу просто. Вы пытаетесь видеть свет, а здесь тьма, то есть, давайте так скажем. Это какая-то бесперспективность, вот. Что это такое, да, там? Карма, узел, программа. Нет, это просто бесперспективность какая-то. Ладно, мы попытаемся разобраться, почему так, почему... Вы знаете, у меня такое ощущение, что вот сейчас вот пришел инсайт. Мужчины вас не замечают. Это раз. А мужчина, который ищет женщину, тоже ее не может найти. То есть, по сути, как бы женщину не могут найти. И мужчина не может найтись. Смотрите, жрица — это темнота абсолютная. А здесь он прям: мужики, вы где? Да? Нет, здесь наоборот: женщины, вы где? Да? Потому что они ее не там ищут, вот эту женщину. Вот реально не там ищут, да? Если не могут найти, они ее ищут там на Луне, а ее надо искать на Венере, например. Или на Марсе, да? Или на Сатурне, в конце концов. Или на Солнце. А они на Солнце не могут искать, потому что на Солнце можно посмотреть всего 2 раза, да? Невооруженным глазом. Я вам так скажу. У вас такая ситуация, как у женщины. На вас мужчины обращают внимание, самые разные, смотрите: носороги, орлы, улитки, жуки всякие, довгоносики, да? С длинными носами, я имею в виду. Говорят: ай, Наташа, ай, Надежда, там, ай, Валя, там, или как там. И еще, да, все остальные имена. А вы как бы, знаете, может быть, делаете вид, что их не замечаете, как бы. У вас такая стандартная ситуация, как вот часто в программах разных, да. Это я женщина, не обделенная вниманием, но отношений серьезных у меня нету. Или у вас постоянно уводят мужчину, или вы найти его не можете, да. Вот такое вот еще здесь и открылось, да.
А есть ли надежда, да, еще раз проверяем. Надежда, ты тут или нет? Ну, конечно, тут. Тут король монет. Ну, да. А у Надежды-то губа не дура. Ну, это хорошо, с одной стороны, да, здесь. Есть надежда на то, что как минимум мужчина богатый такой, как шейх прямо, да. Султан. Сулейман, не знаю ли. Но султан. Ну, есть надежда на мужчину. Ну да, на мужчину есть надежда. Да и на женщину тоже есть. А вот в чем правда-то? В чем суть, духи? Правда, нужно мечтать. Вот мечтать здесь не вредно. Чем больше мечтаете, тем больше нейронных связей. А вот точно вам скажу так. Материя состоит из иллюзий, да, то есть из ваших нейронных связей. Поэтому вот как загадаете, вот сейчас прямо загадываете себе мужчину богатого султана Сулеймана, не знаю, Ибн Хаттаба, да, ну пусть будет уже Ибн Хаттаб, какой-нибудь Хаттабыч. Ну, главное, чтобы не Похабыч, да. Но есть надежда, и если мечтаете, то все будет хорошо. Вас заметят, он появится, он придет. О, кстати, если хотите, чтобы появился, вышел на связь, пишите в комментарии. Ну что, декларируйте намерение, чтобы он появился, если вы его долго ищете или у вас пауза в отношениях. Ну, скорее всего, это пауза, он может одуматься, и не бойтесь, не переживайте. Вот будьте чистые, наивны, по-детски. Ну, верьте, просто верьте, что он появится. Значит, появится. Ну, а как работает магия женская? Ну, только так она и работает. Да. Его мысли о вас на расстоянии, когда он не с вами. Когда он не с вами, тогда что он думает о вас? Ну, надеется, что он построит счастливый замок или дворец будущего не из песка. Вот. Он строит планы на вас. Вот когда не с вами, он строит планы на вас, но у него также голова забита работой, обучением и деньгами. Это да, это тройка монет здесь. Кстати, эта тройка монет может подтверждать ваши опасения по поводу жрицы, да, треугольника. Дальше, как женщине. Дальше, что он думает? Ну, он думает, что как бы нужно ускориться, нужно бы поторопиться. Да и в вашей ситуации поторопиться было бы неплохо. Но он хотел бы, чтобы все было побыстрее, я вот так вам скажу. 8 жезлов, ускорение все-таки. Что еще думает? Пока не знает, как выйдет из этой ситуации, он многого не понимает, с чем имеет дело, и ситуация может пойти по сценарию, на который не рассчитывает ни он, ни вы. Ни он, ни вы. Что еще думает? Но все равно он хочет быть победителем, лидером. Он хочет сделать так, как он желает. Хочет быть красавчиком таким, знаете, прям. Ну и хочет доказать в этой ситуации, что он там не бесперспективный персонаж. Да? Тут реально жрица и тройка жезлов, и еще 6 жезлов. Ну, если надежда есть, то это очень хорошо для вас, пока духи подсказывают. Да? Что еще думает? Думает, что вам одиноко, и думает, что и вы думаете о нем, и у вас сейчас с ним на связи телепатическая связь. А ну давайте проверим, что вы думаете о нем сейчас. Думаете, ах ты ж олень, насколько ты будешь уже висеть, насколько ты будешь уже вывисать, страдать, мучиться, олень повешенный. Вы думаете, что вы судьба друг с другом, да, и это, ну вот здесь вот это уже похоже на кармическую связь, кармический узел даже. И с одной стороны, узел кармический у вас в том, что вы найти его не можете, да. Вы думаете, а почему это я опять его не могу найти? Или, а почему это опять мой олень попался в ловушку какой-то там жрицы, да?
Или, а почему так долго я его не могу найти? То есть у вас ситуация, она хроническая. Вот здесь узел, да, прослеживается. Кармический. Или почему это я опять попала в такую же ситуацию, где мужчина на дистанции, я о нем думаю, он об мне думает, да? И он где-то работает там за границей моего восприятия реальности. Или когда я уже стану независимой от этого султана, или когда я уже стану свободной от этих дурных мыслей о нем, да? Вот, слышите, да? Это все кармический узел. Или когда мой олень опомнится и перестанет да, там, играть одну и ту же сонату, да, или симфонию, да, что у него там. Или вот когда этот олень перестанет быть оленем, там, перестанет быть зависимым от чего угодно. Тут и алкогольная зависимость, кстати, может быть. Почему? Скажу, вот она. Паш чаш, это, знаете, как бы я не пью, я выпиваю. Ну, здесь это может быть. Вот. Или когда он выйдет из оморока. Здесь оно такое. Ну, здесь весы. Двое весов. Смотрите, весы и весы. Ситуация такая, знаете, как будто зависла и остановилась у меня почему-то. Когда я выйду из одиночества, тоже может быть такая мысль. Окей, давайте с вами пройдемся по его чувствам. По чувствам его к вам. Вот что он чувствует по-настоящему? Вот что он чувствует к вам как любовник, как горячий мужчина? Ну, может быть, сексуальные чувства проверим сейчас. Вот когда у вас с ним секс, он вас любит. Ну, любит он с вами секс. Кстати, когда у него с вами секс, он хочет ребенка. И имейте в виду. Тут прям туз кубков. До рождения чего-то нового. Поэтому вот так вот. То есть во время секса у него там открываются прям все чакры, все фибры души. Он прям хочет в вас раствориться. О, сексуально вы точно друг другу подходите. О, ну он еще чувствует, что он обладает властью над вами, кстати. Император. Он чувствует, что вы ему принадлежите. Ну, это и вообще, и во время секса тоже. Почему бы нет? Что он не может понять в своих чувствах? Но он не может понять, это любовь или нет. Вот он не понимает до конца. Ну, как, кстати, он любовь чувствует, но не понимает, что это за любовь такая. Но и он не понимает, что из прошлого вас соединяет. Здесь какой-то действительно кармический узел. У вас или мужчины и женщины подобные, похожие, да? Ну и также он не может понять, а есть у вас там... У него есть соперник, да? И вы не можете понять, есть соперница или нет. До конца, да, вот такое вот. Что еще чувствует? Чувствует, что можно все изменить к лучшему. И чувствует, что ему, честно скажу так, ему по барабану нас, ну вы поняли, который рать ему мнение других. Хотя привлекает к себе внимание, может ли этот мужчина быть нарциссом? Вполне. Здесь ему важно привлечь внимание. Знаете, словить женщину на крючок. Подцепить, вот так вот, давайте скажем, да? Ну окей. Что еще чувствует? Он чувствует, что подцепил вас на крючок. Так, еще чувствует, что... Ну, тут нужно понимать, что кто who is who, да, кто роковой. Ну, вы сами тут можете знать, это общий расклад, кто роковой мужчина, а кто роковая женщина. Он чувствует смерть, а смерть это страсть в этой ситуации. Вот в этой ситуации это страсть. Испытывает страсть. К кому? Ну, здесь самая ближайшая карта весы. Весы. К весам. Вот тут Скорпион тянется к весам, да? Вот. А Юпитер в Скорпионе здесь получается, да? Ну и что духи говорят? Духи говорят, ты рискуешь, очень сильно рискуешь, как минимум потерять
многое. Потерять многое. Здесь как будто бы какая-то инвестиция у тебя рискованная. Может ли этот мужчина предать и обмануть? Очень большой риск. То есть он может наобещать, но не выполнить. Имейте это в виду. То есть надежный ли он человек? Ну, как любовник, да. Как нарцисс, да. Как человек, который внушает доверие, ну, внушает именно доверие, да. Как человек, с которым вы испытываете какие-то чувства, но, может быть, нестабильные, да. А вот все остальное пока нет. Ну, тут очень сложная комбинация. Двое весов, иллюзия и пятерка мечей. Это всегда как будто бы такая инвестиция проигрышная, да. Вам дают то, что не является вашим ожиданием, да, то есть ожидания и реальность, они не совпадают по этой карте, по пятерке мечей. Его планы на вас, давайте разбираться. Ой, тройка кубков. Как минимум он с вами хочет хорошо провести время. Какое-то, может быть, отпраздновать день рождения, юбилей, торжество. Ну, он будет декларировать о вас все хорошее. Да, то там у меня самое лучшее, самое красивое, самое умное, самое заботливое, ну и так далее. Ну и женщина будет точно так же. Ты у меня там самый-самый-самый-самый. Да? Ну, тройка кубков, видите, опять треугольник так сюда все равно влетает в эту наш расклад, да. Без троек кубков мы никак, да, не можем обойтись с вами. Что еще? Ну, смотрите, он будет поддерживать с вами связь. Вы все равно ему дороги. Я вам так скажу, у вас тут семерка мечей, это обман. Потом колесо фортуны, потом скорость, потом император, потом мир. Ну, как минимум, он планирует с вами примириться, и у вас шанс на примирение сохраняется, да? Что еще планирует? Но все равно он у вас хочет что-то слезать. Планирует вас что-то увести, украсть, забрать. Но в лучшем случае он планирует по вам скучать, тосковать, да? Но опять такое, знаете, у меня такое ощущение, что он планирует воспользоваться вашими чувствами. Пока что. Хорошо это или плохо, решайте сами. Но тут дискомфортно как-то. Он может повторить ту же самую или ошибку, или тот же самый ход, который с вами уже допускал. Что еще планирует? Планирует добиться своего, и человек этот, он настойчивый все равно. И давайте я так скажу вам. Этот человек... Знаете, для него, может быть, даже отношения это не главное. У него самореализация на первом месте, а вот уже отношения на втором. Пока так. Что еще планирует? Планирует представление какое-то, инспирацию, да, магия тут. Планирует манипулировать, управлять вами. То есть он не планирует выпускать бразды правления своей жизнью из своих рук. И планирует делать так, что все вокруг него будет зависимо от него. То есть он планирует сотворить какое-то чудо. А вот какое-то чудо. Рыцарь мечей. Это чудо разрушения, к сожалению. По рыцарю мечей мы всегда имеем такого вот таракана. Да? Это не таракан, это комар. Король комаров. Да? Рыцарь мечей. Планирует вас укусить, зацепить и привлечь свое внимание таким образом, что вы от него не оторветесь. Здесь еще и повешенный. Он как минимум вас зачарует, заколдует, замагичит, и вы от него не отвяжетесь. Стоит ли продолжать эти отношения? Пошли у нас такие выводы короткие, да? Как резюме, да? Но пока он вам интересен, да, но вы не сможете не продолжать эти отношения как минимум до ближайшего водного знака. Но сейчас это ближайший водный знак Рак, мы в нем уже находимся. Потом будет Скорпион, а потом будут Рыбы. До ближайшего водного знака можете расслабиться и побыть пингвином, да. Дальше. Есть ли тут шансы? Да.
туз мечей, но такие, знаете, через конфликт. Любит ли он вас по-настоящему? Рыцарь кубков. Знаете, что бы это ни было, но помните, это любовь. А вы напишите, это любовь или нет, что вы чувствуете, глядя на эту карту. Да, любит. Вы для него такая прям зайчиха number one. Давайте так. Зайчиха number one. О, прикольно. Дальше. Будьте осторожны, вам нужно защищаться. Могут быть претензии у соперника или у соперницы на эти отношения. Вот, претензия. Ну и как минимум, если на вас магичат, то подумайте о своей защите, укрепляйте ее всеми способами. Потому что у вас тут дух говорит, готовься к войне. Вот вам нужно быть готовой к войне. Будет ли тут счастье в конце-то концов или нет? Да, но не скоро. Вы будете счастливы, звезда. Ну, особенно если вы водолей, весы, близнецы, овен. Ну и будете ли вы вместе в конечном итоге? Туз монет, да, опять сохраняется этот шанс. Вот здесь козленочка кормят с пипетки, поэтому по тузу монет пожертвуйте духом, чтобы они на вас не злились. Почему-то мне такое ощущение, что на вас злятся духи. И из вашей монетки, вот, которой вы пожертвуете, появится какая-то песчинка материи, которая поможет вам не потерять равновесие, а, возможно, поможет вашей реальности структурироваться и дать вам те отношения и того мужчину или ту женщину, о которой мечтаете так долго, звезда. Надежда-то у вас есть? Да, надежда тут есть, это точно. Ну и последняя карта, просто как совет высших сил. Рыцарь монет. Кармический узел в ваших отношениях есть. Здесь вот эти отношения, они учат вас как минимум служить друг другу, быть полезным и извлекать корысть или пользу из отношений. В этом нет ничего плохого. Помните об этом 24/7. Світло вам та вашому всесвітові. Бережіть себе, кохайте себе та всесвіти, які оточують вас. Лишайтесь на зв'язку і допомагайте силам світла нищити сили темряви. Все буде лайт. От побачите. Па-па.